Вправо же светит, да? Я сижу у своей школы, где учусь, в которой мне... Нет, улица вообще никакая. Мне здесь не нравится. Гору. Мусорные ведра. Контейнер. Ой. Привет. Привет. А вот Настя. Ты вышла покурить? Нет. Просто хотела спросить. А, да? Ты в прямом эфире, да? Да. Да, я болею за ФК Барселона. Привет. Привет. Тут, смотрите, все русские ходят. Здравствуйте. А, тебе, да. Это я у своей школы, где я учу испанский язык. Вот она тоже здесь учится и еще и работает. Настя. Привет. Настя из Москвы. Приехала сюда На 2 недели на осталось. 2 недели осталось. А пока вы все мечтаете сюда переехать, она просто приехала на 2 недели и осталась. Хорошо, найдем Мэйси. Да, нам нравится в Барселоне. Ну, Насте, видимо, тоже нравится, если она приехала на 2 недели и осталась. И я влюблена в этот город. Сюда влюблена. Не хочу в Москву. Ты в Москве нечего делать. И нечего есть. Все, что можно делать в Москве, можно делать через интернет. Все, ладно, мы покидаем вас. Тут есть здесь курсы, вот матрешка, школа. Здесь есть курсы. Есть двухнедельные курсы? Двухнедельная? Да, есть. Да, есть двухнедельные курсы. Знаете, как их найти? Берите матрешка Барселона. Матрешка, как матрешка, это матрешки из детства. Все, я пошла. Уже записалась к ним на курсы в матрешку. У нас зима. А, нет, весна уже. В матрешку записалась. Ой, люди ходят. А зачем? Что за инфорекс? Я не знаю такое инфорекс. Знаешь такое? Впервые слышу. Не знаю. В общем, ладно, мы отключаемся.